Знаете ли вы, что в Дохе в 2013 году именно эта серия скульптур частично была запрещена из-за того, что считалась слишком откровенной? Сегодня мы проезжали около медицинского центра Сидра, центра для женщин и детей, и совершенно случайно обнаружили 14 огромных бронзовых скульптур Дэмиана Хёрста. Сказать, что мы удивились, ничего не сказать. Название говорило само за себя. Чудесное путешествие. Путешествие от оплодотворения яйцеклетки до рождения дитя. Если вы будете в Дохе, обязательно посетите это место. Оно гиперреалистично показывает, как зарождается жизнь и насколько это прекрасно. Где найти это место? В Education центре, рядом с клиникой Сидра. А если вам понравился такой формат рилса, пожалуйста, ставьте лайки и сохраняйте, чтобы не пропустить новые публикации.